Всем привет! Сегодня у нас обзор нового кошелька Морская классика Oriflame. Сегодня я вам немножко о нем расскажу и почитаю его описание. Этот кошелек вышел в 11 каталоге. Я решила сегодня сделать на него небольшой обзорчик. Итак, как вы видите, кошелечек у нас идет в таком черно-белом цвете. То есть крышечка этого кошелечка черная и немножко он беленький. На крышке этого кошелечка нарисован такой якорь золотистенький. Кошелечек маленький, небольшой, я думаю. Его код 29485. Его цена в каталоге номер 11 499 рублей. Итак, описание. Изящный и удобный аксессуар для хранения карт и денег. Элегантный дизайн, черно-белая. Черно-белая морская полоса. На плотной парусине. Светло-бежевая окантовка, черная, шелковая. Шелковистая подкладка, застежка, кнопка и золотистый металлический якорь на передней части. Итак, как вы видите, вот так вот выглядит клатчик. Он такой маленький, пляжный. Я думаю, что найдет, если вы куда-то идете с телефона, я думаю, туда поместится. Там также есть отделение для карт и отделение для денег. Также там есть еще потайной кармашек один запасной для, я думаю, телефончика или чего-то еще. Вот так вот он выглядит. Я вставлю вам картинку, как он выглядит внутри. То есть, я думаю, для какого-то вечера он подойдет. Он в таком нежном цвете, маленький. Такой, как клатчик, его можно носить на какой-то вечер. Я думаю, если телефон там, например, какие-нибудь денежки чуть-чуть, телефончик, я думаю, подойдут туда, поместиться. Очень удобный такой вариантик, легкий. Если вы не хотите брать с собой большую сумку или большой рюкзак, то я думаю, что вот такой вот кошелечек небольшой очень хорошо подойдет. Его можно использовать как клатчик, можно использовать как кошелечек, класть в сумку. Но также его можно использовать на вечер, как я уже говорила, просто для того, чтобы положить туда какие-нибудь немножко денежек, телефончик.
получится такой нежный вечерний клатчик. Предупреждаю, что у него нету никакой цепочки, ни ручки. Поэтому его можно будет носить только вот в ручке просто. Или же класть, как я уже сказала, в сумку. Итак, вот такой вот кошелечек морская классика. Я вставлю вам, как он выглядит сзади и как он выглядит внутри, то есть какие отделения там есть внутри, чтобы вы точно видели. Итак, вот такой у нас получился небольшой обзорчик кошелька новинки морская классика кошелек. Он появился в 11 каталоге, я сделала на него обзор. И я надеюсь, что вам понравилось это видео. Если так, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем большое спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Также можете зайти на мою страничку ВКонтакте, ссылка на которую тоже будет в описании под видео. Там тоже много чего об ароматах Oriflame. Всем большое спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Увидимся в следующих видео. Пока-пока. Your touch alone, lonely time.